Здравствуйте, друзья! Сегодня я покажу вам рецепт запеченного мяса с разными вариантами начинок, которое подойдет к новогоднему столу как главное блюдо и как холодная нарезка. Ошеек свинины необходимо помыть и обсушить бумажным полотенцем. Берем соль по вкусу и хорошенько натираем цельный кусок мяса. Затем натираем черным перцем. Теперь в натертом специями мясе прорезаем вот такие глубокие кармашки для начинки. Нарезаем весь кусок примерно в толщину порции стейка. Обратите внимание, что в нижней части и по бокам мясо остается целым. Вот так должно выглядеть мясо в разрезе. Теперь наполняем кармашки начинкой. Для начала берем черный перец и натираем кармашки изнутри. Для начинки нам понадобится смесь дробленных грецких орехов, чеснока и соли. Насыпаем смесь в кармашек и хорошо натираем изнутри. Сверху орехов выкладываем вот такой чернослив. Да, это классическое сочетание чернослива и ореха, только в солено-чесночном варианте. Итак, заполняем орехами и черносливом кармашки в мясе. Чернослив и орехи закладываем плотно, чтобы мясо хорошо пропиталось вкусом ингредиентов и начинка была поверх разрезов мяса. Вот так выглядит мясо с начинкой в сыром виде. Обмазываем мясо небольшим количеством подсолнечного масла и отправляем на противень мариноваться. И займемся вторым куском с не менее вкусной начинкой. Мясо я промыла и обсушиваю. Натираем солью со всех сторон. Затем перцем. Кстати, если на мясе есть вот такие отдельные кусочки, их нужно срезать, так как при выпекании они могут подгореть. Надрезаем кармашки, как и в варианте с черносливом. Напомню, что кармашки должны быть глубокими, и при этом нижняя часть мяса должна оставаться целой. Для начинки берем смесь черного перца, соли и чеснока. Хорошенько натираем кармашки изнутри. Теперь нам понадобятся вяленые помидоры. Ссылку на рецепт найдете в описании. Конечно же, можно купить баночку вяленых помидор, но домашние вяленые помидоры намного вкуснее. И учтите, что их на рецепт понадобится много. Конечно, если у вас нет вяленых помидор, вы можете проэкспериментировать и использовать свежие помидоры. И вкус, я думаю, будет не хуже. Кстати, веточка розмарина из вяленых помидор придаст мясу особый аромат. Но не следует использовать свежий розмарин, так как запах будет слишком резкий. С помидор стекло немного масла, которым они заливаются, и так как это масло взялось ароматом специй, я обмажу им мясо. Плотно прикрываем мясо пергаментной бумагой и отправляем выпекаться на час при температуре 170 градусов. И через час закрываем противень фольгой и выпекаем еще 1 час при температуре 170 градусов. Мясо готово, кусок с вялеными помидорами приобрел розово-золотистый цвет, а кусок с черносливом более коричневого оттенка. Нарежем мясо в горячем виде. Позже в этом видео покажу, как оно режется в холодном виде. Как я говорила в начале видео, такое мясо может быть главным блюдом для праздничного стола. В горячем виде оно немного рассыпчатое, но при этом очень нежное и сочное и имеет потрясающий аромат. Посмотрите, как хорошо отделяются волокна. А если добавить сюда запеченную вяленую помидорку, вкусно! Теперь покажу вам мясо с черносливом. В горячем виде оно также мягкое и рассыпчатое. Кстати, если вам показалось, что мясо пригорело, то в разрезе вы можете увидеть, что корочка не прижаренная, а цвет у него такой из-за чернослива. Посмотрите, насколько мясо рассыпчатое, а сочетание орехов, специй и чернослива прекрасно сочетаются с хорошо пропеченным сочным мясом. Из мяса весом 2,4 кг на выходе получается 1,6 кг готового продукта. Теперь покажу вам, как нарезается мясо в холодном виде. Посмотрите, как красиво выглядит разрез. Такие кусочки могут украсить любую тарелку с холодной нарезкой. Если видео вам понравилось или рецепт оказался полезен, не забудьте подписаться и поставить лайк. Заглядывайте в сообщество канала, там вы найдете всякие интересные опросы. С наступающим праздником, друзья! Приятного вам аппетита и всего вам самого доброго!